Тема цін на проїзд громадському транспорті одна з актуальних. А відтак в травні вийшла і відповідна постанова. Для перевозчиків на протязі останніх 5-6 років, років глобальною проблемою було регулювання тарифів. Що таке державне регулювання тарифів? Це ціла процедура, яку повинні пройти переводчики, подані їм розчет, прежде чем їх утвердять. А время нынче диктует совсем другие условия. Каждый день, каждый месяц изменяется стоимость топлива, изменяется стоимость запасных частей и, и так дальше. А для того, чтобы предоставлять качественные и безопасные услуги, одним из аспектов есть своевременное проведение тарифа в экономически обоснованный уровень. Вот это вот самый, один из самых важных факторов. Кроме этого фактора, еще есть другие факторы, которые точно так же влияют на безопасность перевозок, влияют на то, что перевозчики. И не своевременно обновляет подвижной состав. И тот, тот подвижной состав, который сегодня обслуживается, можно было бы заменить на более качественный, более современный подвижной состав, который бы для пассажиров предполагал более качественные услуги. Один из факторов – это льготные перевозки. Один из факторов – это то, что сейчас невозможно взять кредит на более приемлемых процентах. Ну и самое главное – стабильность государства. Будет стабильность в государстве. Будут все люди жить нормально.